Всем здорово, народ! Сегодня у нас без лишней воды видос. Значит, полноценный информационный ролик получилось собрать. Он будет полезен как и новичкам, потому что я здесь все подробно расскажу и покажу, так и тем людям, которые щупали уже вот эту PvP-шную систему в Dragonfly, в ТВВшке, соответственно. В Midnight плюс-минус то же самое, но с небольшими изменениями, про которые я сегодня проговорю. Так что сегодня я вам выдам такой понятный и рабочий маршрут, как собрать полный PvP-шный сет максимально быстро. При этом мы рассмотрим и возможные действия, которые вы можете прямо сейчас уже реализовать, как только докачаетесь до 90-го левела, да? И при этом я вам расскажу, к чему готовиться, что сейчас на данный момент еще недоступно, но уже 18 числа, как только первый сезон стартанет, станет актуальным, да? Так что вы уже на будущее будете знать, что ожидать. Короче, расскажу вам про правильный порядок и уберегу от ошибок новичка, скажем так. Одна из самых больших проблем PvP экипировки в Midnight связана не с тем, что ее трудно получить, а вот с тем, что игра дает сразу несколько путей, и люди начинают метаться между ними и путаться. Ладно, если ты вот заранее знаешь, что и когда нужно делать, но если ты новичок, без стороннего гайда в этом разобраться действительно сложно. Потому что для многих самая такая базовая стратегия — это сначала себе full сет за очки чести, за Honor собрать, и потом уже пойти в рейтинговые какие-то режимы и на первые очки завоевания прикупить себе какие-то шмотки. Но, во-первых, там можно ошибиться с выбором и купить не то, например, оружие покупать не стоит, потому что его потом бесплатно дадут, об этом попозже. Ну и во-вторых, можно купить шмотки не с теми характеристиками, например, что тоже неприятно, естественно. Еще в ошибке можно записать игнорирование крафта, хотя именно крафт во многих слотах позволяет быстрее выйти на адекватные характеристики и вот не ломать себе билд случайными, да, вторичными статами. Поэтому концептуально PvP экипировка в Midnight, вот именно сбор ее, да, gearing, если мы говорим про английский термин, это не один путь, а как бы цепочка нескольких веток, которые параллельно должны работать. Итак, давайте уже к конкретике переходить. Первые ваши шаги. Вот вы докачались до 90-го левела. Сейчас PvP-шный сезон рейтинговый еще не начался. 18 число нам нужно ждать. Самый эффективный и базовый уровень, который вы должны нафармить, если планируете играть рейтинговые арены или рейтинговые БГшки, это full сет за честь. Здесь все довольно просто. Вы регаете обычные поля боя, соответственно, хотя бы раз в день, чтобы получить вот эту вот улучшенную награду. И хотя бы одну победу нужно еще на эпических полях боя тоже себе сделать, потому что вам выдают вот эту коробочку с увеличенным лутом. И если вы прям хотите минимальное время на это все дело тратить, то хотя бы раз в день победы себе в этих двух режимах фармите. Если вы PvP любите, играть вам вставляет, соответственно, на БГшках, то просто регаете обычные батлграунды, и за один день вы себе сможете нафармить full сет за Honor. Здесь вообще все достаточно быстро, ничего сложного. Есть, конечно, еще отдельный режим, который связан с игрой против ботов, и как будто бы, ну хотя бы раз тоже в день можно закрывать эту активность, но я лично это все не принимаю, вообще мне не интересно. Я лучше поиграю 2 БГшки против реальных игроков, чем пойду, соответственно, играть против ботов. Тут смотрите сами, в общем, как вам угодно. Расхождения с прошлыми дополнениями начинаются в шмоте за World PvP, потому что сейчас он изменился. Если мы какую-то шмотку получаем именно за, допустим, локалку, да, если локалки в открытом мире, когда вы выполняете, вам дают, соответственно, награду шмотку. Она по итем-левелу выше, чем шмотка за честь. Соответственно, да? Но при этом, когда вы попадаете на арену или на поле боя, шмотка за честь будет апаться по этому левелу выше, чем ваша шмотка, которую вы получили в открытом мире. То есть вот я вам показываю 2 варианта, да? Вы видите, что у них потом ап итем левела происходит на разные уровни. То есть базовый итем левел в открытом мире у вас будет выше у шмоток, которые, соответственно, за World PvP вы получаете, но при этом масштабируются они хуже. Это надо отследить, потому что раньше, по-моему, было по-другому. Плюсом, если вы помните, как было реализовано в Dragonfly или в War Within, да, при начале сезона, а именно 18 марта, появится эпическое снаряжение за кровавые жетоны для PvP в открытом мире. И если в прошлых аддонах люди специально фармили этот шмот, чтобы быстрее себе необходимый гир собирать, и с этим же шмотом бегали обычное PvP, сейчас так делать не получится, потому что масштабируемый итем левел у вот этого шмота эпического за кровавые жетоны не будет таким же хорошим, как уровень шмота за завоевание. По крайней мере, на такую информацию я наткнулся в англоязычном ютубе. Там сейчас прям активно достаточно этот вопрос обсуждается, потому что нету гарантий. Одни говорят, что да, эпический шмот за кровавые жетоны теперь не будет масштабироваться адекватно, и у него итем-левел останется на уровне базового синего шмота за честь. Другие же говорят, что все-таки у этого доказательной базы еще нет, и нужно будет именно при старте сезона 18 числа смотреть, как по факту там все это дело будет реализовано. Короче, у нас есть два пути. Первый путь по аналогии
аналогии с прошлыми аддонами, когда да, у вас full сет за завоевание сильнее, чем сет за кровавые жетоны, но при этом у вас ограниченное количество только очков завоевания можно получить, потому что от Близзардов идет ограничение на получение этой рейтинговой валюты, там первая неделя определенное количество очков, потом на второй неделе дополняется, на третьей дополняется, и full кап, по-моему, то ли через месяц с небольшим уже открывается для вас. Короче говоря, помимо шмота за завоевание, люди фармили себе еще и эпическое снаряжение за кровавые жетоны, и это было эффективно только в рамках первых недель сезона. Сейчас же есть вероятность, что делать это будет не нужно, потому что даже эпический шмот за кровавые жетоны для PvP в открытом мире не будет масштабироваться на уровень шмота PvP-шного за завоевание. В любом случае, это все будет гарантированно ясно только 18 числа. Ну а на данный момент не паримся и просто ждем старта сезона. Короче, если упрощать, Близзарды сейчас решили разделить PvP в открытом мире и все остальное PvP, то есть обычная рега БГ, рега рейтинговых БГ, рейтинговые арены и так далее. И для каждой из этих двух веток у нас есть тиры снаряжения. Синий тир — это либо шмотки, которые вы получаете за локальные задания PvP-шные, да, и они именно для открытого мира имеют бонусы. Дальше, следующий тир для PvP в открытом мире — это будет тоже шмот за кровавые жетоны, которые вы также будете фармить именно за счет PvP в открытом мире. И вторая ветка — это привычные всем, соответственно, шмотки за честь, которую мы фармим на БГшках обычных, там, на эпических полях боя. И улучшенный тир этого снаряжения уже будет покупаться за очки завоевания. Рейтинговая валюта, которая в основном тоже фармится за счет рейтинговых PvP активностей. И как будто бы для такого рядового игрока это плюс, потому что мне вот, допустим, вот было максимально впадлу в прошлых аддонах фармить эти кровавые жетоны. Мне PvP в открытом мире особо не нравится. Вот я не хотел им заниматься, но приходилось, потому что это требовала ситуация. Пишите, кстати, в комментариях, если вы играли в War Within или в Dragonfly, раздражала ли вас необходимость фармить кровавые жетоны. Потому что мне вот лично, да, это неприятным казалось. Для вас это, наоборот, может, казалось прикольным, поэтому welcome в комментарии, посмотрим, сколько нас и сколько вас. Кстати, подписывайтесь на мой Twitch и на мой Telegram-канал, где все анонсы о трансляциях и дополнительную информацию иногда постирую. Такая вот краткая интеграция. Так, теперь давайте поговорим про рейтинговую PvP-валюту, про очки завоевания. Когда начнется сезон, первые ваши заработанные, соответственно, очки завоевания вы ни в коем случае не тратите на оружие, потому что у нас есть ачивка, выполнение которой подгонит вам 2 купона, 2 токена на получение как раз-таки PvP-шного рейтингового оружия. Ачивка супер простая, она даже не требует от вас, по-моему, рейтинга никакого, чтобы вы получали. Самое сложное здесь — это по таймгейту дождаться капа. Что это значит? Когда начинается сезон, Близзарды устанавливают искусственное ограничение на получение вот этих очков завоевания. И на первой неделе 2500 очков завоевания вы в принципе заработать не сможете, никто не сможет. И только на третью, скорее всего, неделю у вас получится это сделать. Потому что с каждой недели вот это максимальное количество очков завоевания будет увеличиваться. Так что, когда вы будете зарабатывать свои первые очки завоевания, не вздумайте тратить их на пушки, еще раз вам повторю. Есть, кстати, такой очень неплохой сайт, называется Murloc.io, наверное, в описании там куда-нибудь тоже закину ссылку. По крайней мере, в ТВВшке он работал, на сайте можно было отслеживать персонажей, игроков, которые в топе по лидерборду находятся, и вы могли видеть их экипировку, их чарки на оружие там, допустим, различные гемы, которые себе люди вставляли в шмотки и так далее. В общем, всю экипировку, все зачарования вы могли видеть. Соответственно, это очень удобно. Потому что если вам самим впадлу там разбираться, что будет самым эффективным для вашего класса, для вашего спека, вы можете просто зайти, посмотреть, что используют топы из топов, и просто скопировать банально, и все. Я не уверен, что в рамках Midnight в первые же недели этот сайт будет работать, но в принципе вероятность такая есть. Но в любом случае можно будет через официальный, по идее, сайт Близзардов тоже отслеживать, как там что люди используют. Это я к тому, что как только начнется сезон первый PvP, что вы можете просто заходить и смотреть, что различные игроки для разных классов, для разных спеков используют. Какие шмотки они покупают на первую валюту и так далее. Помимо вот этих вот токенов на оружие, скорее всего, как и было в прошлых аддонах, также нам будут еще, скорее всего, выдавать квест на получение геральдических знаков. И с их помощью через стол ремесленника можно будет создать себе некоторые шмотки, опять же, PvP-шные, смотря по вашим нуждам. В прошлых сезонах люди очень часто крафтили себе либо кольца, либо ботинки. Вся суть там заключается в том, что вы сможете вручную выбирать, какие статы будут присутствовать у экипировки, которую вы хотите скрафтить. Опять же, это все можно будет, скорее всего, отследить через сайты дополнительные, посмотреть, что используют под какой класс и спек. Допустим, если говорить и вспоминать про какого-нибудь ВВ-монаха, вот в Dragonfly, когда я там бегал, все использовали геральдические знаки, чтобы скрафтить ему ботинки. И в этих ботинках дополнительным статом выбирали себе искусность. А вот именно купить шмотку, либо там за очки завоевания, либо
либо за кровавые жетоны. С нужным статом на искусность не было возможности. И вот именно поэтому выбирали себе скрафтить боты. С непривычки, конечно, это все звучит супер запутанно, и ты такой даже сидишь и думаешь, а нахрена вообще все это, придумали и оставили бы, как в прошлых, условно, дополнениях, 2 варианта себе шмоток покупать за завоевание, и все. Нет же, они добавили какой-то крафт, какой-то еще 3-й вариант покупки экипировки за кровавые жетоны, потом еще можно будет катализатором переплавлять комплекты, это чуть позже упомяну. В общем, да, близы, конечно, много всего намутили, но на самом-то деле критичного здесь ничего нет. В данном видосе нет рекламы, но за счет вашей поддержки на Бусти. Всех благодарствую, кто подписывается. Там, кстати, есть доп-контент и личный чат, где можно мне написать. Так что, если что, перелетайте на Бусти. Ну и все, погнали смотреть видос дальше. Теперь давайте поговорим про тир-сеты, соответственно. Значит, как это работает? Для каждого класса и для каждого спека есть 4 комплектовые элементы экипировки. И если мы одновременно носим все эти элементы, то они нам дают бонусы. Первый бонус получается при надевании 2 элементов из комплекта. И второй бонус получается, когда мы все 4 элементы экипировки надеваем. Обычно это шлем, нагрудник, штанишки и наплечники. По-моему, что-то 4-й я подзабыл. И вот для того, чтобы вам получить вот эту мощную шмотку, которая будет из комплектового сета, нужно будет воспользоваться катализатором. Катализатор у нас работает за счет определенной валюты, которую нам также начисляют по таймгейтам. То есть в первую неделю у вас будет условно 1 единица валюты, на второй неделе появится еще 1 и так далее. Но это еще не все. Помимо валют для перекрафта, нам нужна сама какая-то мощная изначальная шмотка, из которой мы сможем как раз-таки себе сделать комплектовую шмотку для PvP подходящую. И вот это вот начальный, так сказать, базовый, да, вариант экипировки можно будет получить за счет недельной добычи в Великом Хранилище. По крайней мере, это такой самый базовый, самый дефолтный способ, и которым я лично очень успешно пользовался в ТВВшке, например. Текущая реализация вот этого вот Великого Хранилища выглядит следующим образом. Это у нас 3 ветки. Первая рейды, вторая данжи, которые подземки обычные, и третья это вылазки. Раньше, кстати, 3-м тиром выступала какая-то PvP-шная активность, я вот совсем уже подзабыл, что это было конкретно. Вроде бы рейтинг нужно было зарабатывать, или, опять же, очки завоевания в рамках рейтинга. Короче, было прикольнее для PvP-шеров. Сейчас же вообще сделали full PvE-шный уклон на получение награды с этого Великого Хранилища. И вот в зависимости от того, насколько много активностей в рамках каждой из веток вы выполните, вам будет доступно больше ячеек для выбора. Но по итогу, в конце недели вы все равно сможете выбрать только 1 награду из всех открытых вам ячеек. То есть неважно, открыли вы 3 ячейки или все 9, по итогу шмотку вы получите все равно только 1. Поэтому есть смысл нарабатывать именно больше открытий, да, только ради большего выбора. Вот так вот. В конечном итоге можно будет выбрать себе условный нагрудник вот в этом Великом Хранилище, забрать его, поместить в катализатор и превратить уже, соответственно, в сетовый комплект. И по итогу уже за несколько недель собрать себе фуловый комплект именно за счет еженедельной вот этой награды. Летим дальше, народ. Еще у нас есть возможность в некоторых шмотках вырезать гнезда, чтобы в эти гнезда потом впоследствии вставить камушки, которые будут нам давать, ну, достаточно слабые, но все же бонусы. Как же получить инструмент, который позволит нам вырезать гнезда? Значит, его нужно будет покупать за честь, а конкретно за вот такие вот кристаллики, которые можно прямо сейчас уже начать на самом-то деле фармить. И эти кристаллы вы можете либо продавать на аукционе, либо покупать их на аукционе, соответственно, либо только за честь себе в карман класть. И вот в прошлом дополнении как раз-таки инструмент покупался за 3 гема, и еще сверху дополнительно за 5000 чести. Какие конкретно камни в эти гнезда вам нужно будет вставлять, учитывая ваш класс и спек, вы также сможете посмотреть на различных сайтах, на различных лидербордах у топов игроков. Ну а получить гемы вы, естественно, сможете на аукционе. То есть вы сначала определяете, какой камень вам нужен, бежите к аукциону, вставляете название, покупаете гем, вставляете гем в шмотку, в это вырезанное вами гнездо. По итогу будет необходимость приобрести несколько обычных гемов, которые буквально статы просто накидывают, и еще будет 1 гигагем, который как-то кардинально добавляет вам усиление вашему персонажу. Там для кастеров, для милишников разные гигагемы есть. Помню, допустим, был какой-то кристаллик, который понижал входящий по вам урон, когда вас подстанили, что-то такое. Для кастеров там какой-то камушек был, который не позволял на вас немоту накладывать. Также, по мере того, как ваш мод будет постепенно улучшаться, можно будет его еще и чарить дополнительно. Соответственно, чарки тоже покупая на аукционе. Это будут как дополнительные статы, как дополнительные эффекты. Есть, допустим, чарки на оружие, которые вам проки предоставляют.
Условно, в течение боя вы получаете, не знаю, 1500 ловкости в моменте. Но обычно, опять же, на старте сезона вот эти чарки на оружие, по крайней мере, стоят, ну, прям действительно дорого, особенно если они будут 3-го тира. Потому что, скорее всего, будет бронзовый, серебряный и золотой. И вот если золотые чарки будут прям действительно для каких-то легенд, у которых там миллионы голды в карманцах лежат, но какие-нибудь серые и как минимум бронзовые чарки точно можно будет прикупить. Опять же, там нужно будет смотреть на расценки конкретно. Ну, как-то так, народ. Вроде достаточно много информации, но если постепенно во все это дело окунаться, должно быть достаточно понятно. По итогу, что мы имеем на данный момент? До начала сезона, до 18 числа, если вы планируете бегать арены, если вы планируете бегать БГшки, вам нужно нафармить фуловый сет за честь. Также прямо сейчас вы можете бегать еще больше БГшек, фармить еще больше чести, чтобы покупать вот эти вот кристаллики, соответственно, с помощью которых потом можно будет создавать себе инструменты, чтобы вырезать гнезда в ваших вещах. Ну, либо вы можете голдишку фармить, чтобы потом, опять же, тоже прикупить эти гемы. Когда сезон стартанет, когда вы уже начнете фармить себе рейтинговую валюту, очки завоевания, не стоит ее тратить на оружие и не стоит тратить ее на шмотки, которые вы потом замените комплектовыми шмотками, получая награду в Великом Хранилище или каким-либо другим способом, да, в катализатор засовывая мощные шмотки. На 3-й или на 4-й неделе, когда уже появится возможность зарабатывать 2500 и больше очков завоевания, нам еще прилетят токены и купоны, да, вот эти на бесплатное получение оружия завоевания. И также мы не забываем про существование крафта, про существование вот этих вот гербовых штучек, которые мы можем использовать, чтобы, скорее всего, либо себе сделать кольца, либо какую-то отдельную шмотку, чаще всего это ботинки, чтобы получить себе верные статы. При этом всем на аукционе нам нужно будет покупать чарки и покупать гемы, и суммарно все вот это вот дело можно будет отследить, соответственно, на каких-то сайтах, где просто будут видны топы по вашему классу, по вашему спеку, игроки, их персонажи, и вы можете наглядно увидеть, что они используют, как чарятся и так далее. Надеюсь, видос был полезным, народ. Если понравилось, ставьте лайк, пишите комментарий. Ну а я же вам желаю успеха, всем удачи, всем прогрессии в PvP, в PvE, всем на сегодня. Пока!